По версии следствия, с 2014 по 2020 год бывший начальник архитектуры и градостроительства Александр Костерев неоднократно брал взятки от котловских бизнесменов. Иногда не только деньгами, но и другими услугами. Включая возведение ему фундамента для жилого дома на земельном участке за предоставление заинтересованным лицам земельных участков без проведения торгов на аукционе, их выкуп по цене, равной 15% от кадастровой стоимости этих земельных участков, а также содействие в отклонении замечаний и возражений участников публичных слушаний. По версии следствия, экс-чиновник получил взяток в виде денег и услуг имущественного характера на общую сумму более 2,5 миллионов рублей. Также предъявлено обвинение знакомому Костерева, главному инженеру одной из котловских управляющих компаний. Его фамилия не называется, но редакция «Эхо Севера», ссылаясь на собственные источники, утверждает, что речь идет об Александре Сущенко. Якобы именно он сначала построил для Костерева дом, а потом, скрывая улики, разнес здание экскаватором. Главный инженер управляющей компании также обвиняется в том, что после возбуждения уголовного дела, желая помочь взяткополучателю, осуществил вмешательство в деятельность следователя, организовав демонтаж фундамента жилого дома, являвшегося предметом взятки с использованием экскаватора. Его преступные действия были пресечены. Оба обвиняемых признали свою вину, на их имущество наложен арест.